вами я, Творческий гений. Сегодня мы будем строить костер Майнкрафт ПЕ. Вот такой вот. Сейчас дойдем к нему. Вот такой вот. Так. Что у меня лодка попасывает? Вот такой вот костер. Давайте построим его. Нам понадобится факел, лодка любого цвета, из любого дерева. Ну, вот береза как бы лучше подходит, по-моему. Вот возьмем темный дуб. Смотри, вот так наложили и нажимаем на вот факел именно на лодку. Не нажимаем, а то она у вас просто исчезнет. Так. Сорян за лаги, если они у вас есть. Потому что иногда бывает. Вот так достаточно. Такая вот лодка. Костер. Ну, можно его двигать даже. А факел сам не двигать. Я обычно так